Алло. Здравствуйте. А, добрый день. Да. Ты так говоришь, как будто кто-то совсем другой. Здравствуйте. Em nói như là một người hoàn toàn khác lạ nào đó đấy. Да. Ну, Да. как у вас дела? Да, это хорошо, но я буду вакцинировать. А, вакцинировать? Да, вакцинировать. А когда? Хина. Может быть, сегодня, в ночь. А, ночью, да? Да, ночью. Да? О. А там очередь? Очередь? О. Очередь. По ты очередь, лови. Сюхан. Очередь. Очередь. Да, может быть, очередь. Да? Да, конечно. А, может быть очередь, да? Даже, да? А, хорошо. À đó. Thế hôm vừa rồi test thì sao? Đã 10 giờ âm tính ra ngoài là thành. Âm tính đấy. À, tạc các test, các test là test như thế nào đấy? Unas atrisachin này. Atrisachin này. Đấy. Atrisachin này resultat. Resultat. Отрицательный результат là âm, да? Отрицательный là âm. À, отрицательный, да? À, thế còn положительный? Положительный. Положительный, да? Результат. Результат. À, thì lúc đó là dương tính, đấy. À, положительный là, положительный là cộng. Отрицательный là trừ, đấy. Đó. À, em chưa? Đấy. À. Да, это хорошо, что отрицательный результат, да? А, так, это очень хорошо. Ну вот так вот, так что надо беречь себе здоровье, да? Конфайзы, если хватит, мы. Так, хорошо. А, так, ну, надо, конечно, это надо прививаться, да? Конфай, тимчун, да? А, прививаться, привиться, да? Надо делать вакцинацию, вакцинацию, да? А, вакцинацию, tức là cần phải tiêm chủng. Делать вакцинацию, да? Вы уже были вакцинацию? Нет. У нас никто не делает. Потому что у нас в городе нету больных людей, да? Do là thành phố của mình nó không có người mắc bệnh, cho nên là người ta không tiêm chủng, đấy. Không tiêm chủng. Chưa đến lượt, tức là chưa đến lượt. À, bây giờ hiện nay là vaccine đang dành cho những nơi có dịch bệnh đấy đó. À, thế còn thì ở trên mình thì vừa rồi thầy nói rằng là mới nhận được có được khoảng mấy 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 trăm liều thôi, mấy trăm liều là vừa vừa đủ tiêm cho các bác sĩ, các nhân viên y tế của tỉnh thôi, chứ còn thì người dân thì chưa chưa có. Thỉnh thoảng có người cũng được tiêm, chắc là do quen biết gì đó thôi, nhưng cái chuyện đó nó không quan trọng lắm, tức là chưa chưa tiêm đại trà. Là nó vô tạc tắc tô. À, có thể trong lực lượng vũ trang được tiêm rồi, hoặc là các bác sĩ được tiêm rồi. À, đó, thế còn các thầy cô giáo thì cũng chưa thấy nói là được tiêm. Thế còn người dân ở bên ngoài thì thỉnh thoảng có người được tiêm, nhưng mà chắc là do quen biết hoặc thế nào đó thôi, chứ còn thì họ cũng chưa phải là được thuộc diện là được tiêm đại trà như bây giờ đấy. Đó. Nó vất tạc của tắc tô. À, do cũng không có dịch bệnh cho nên là người dân ở đây người ta cũng không lo lắng lắm đấy, vẫn đi thể dục bình thường, vẫn sinh hoạt bình thường đấy. Nó vất tạc vật. À, хорошо. Так, ну что, у нас есть задание на дом. Chúng ta có bài tập về nhà, em đã có thể thực hiện được chưa? Рассказывать. Буду рассказывать, да? А, tức là em sẽ kể đấy. Так, хорошо, ну давай рассказывай. À, nào, Да. sẽ kể nào. À, о чем будем рассказывать? Em sẽ kể về cái gì nào? Я буду рассказывать Рассказывать, да. Да. мой мечта профессия. Да. Ну. Хорошо. Да.
Naraska, em kể nào, mình sẽ cố gắng nghe nào. Ocean Maladoi. Ocean, Ocean Malinkim. Ocean Malinki. Да, да, да. Ocean Malinkim. Я хотел бы продавцом. Продавцом, да? Продавцом. Особенно продавать бензин, да. Газ, бензин, газ, потому что я видел, что они продавать бензин не хватало, не хватает денег. Да, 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 да. Не доливают, да? Да, да, да. Потому что я видел, что люди продают бензин, да, бензин. Люди, которые продают бензин, не доливают, доливают, да? Не доливает как положено. Tức là người ta không không đổ đầy mà đáng phải làm đấy. Как положено tức là gì? Mà đáng ra người ta phải làm đấy. Nhất ta. Они у них есть много денег. И у них много денег, да? У них много денег, да? Много денег. То есть. Тức là gì? Они хорошо зарабатывают, да? Зарабатывают. Они хорошо зарабатывают. Tức là họ kiếm tiền rất tốt, да? Они хорошо зарабатывают, да? Ты тоже хочешь зарабатывать много, да? Em cũng muốn kiếm tiền nhiều, đúng không? Да. Я бы маленький, я очень хочу зарабатывать. Да. Так, я тоже хотел, да, зарабатывать, да, зарабатывать, да, хорошо. Так, ну и теперь что? Это когда ты был маленьким, а теперь как? Кем ты хочешь быть? Тоже, но это не особенно хочу. Сейчас не особенно хочешь... стать продавцом бензина, да? Да, это уже мечта. Отпала. Да, отпала. Сейчас отпала. Это мечта отпала. Отпала, ты да? Но biến mất rồi, да? Cái ước mơ đó nó bị rơi rụng rồi, да? Да. Да, хорошо. Отпала. Потом. Когда я учился в начальной школе, да. я хотел быть спортсменом. Спортсменом, да? Спортсменом, да. Спортсменом. Потому что в это время я очень хорошо бегал. Я хорошо бегал. Бегал, да? Бегал. Да, хорошо бегал. Да. Бегал, да, хорошо бегал, да. В это время я хорошо бегал, да. Хорошо. Я лучше более, чем все мои друзья в моем классе. Да? Так. Ты быстрее всех, да? Да. Я бежал. Бегал, да? Бегал. Я бегал быстрее. Быстрее, да. Быстрее. Всех, да? Быстрее более... всех. В да, классе. Всех. В классе, да? А чем лед, да? Да. И я очень сильный. Я был очень сильный. Да. Я был очень сильный, да? Да. Однако, когда я
Ujita vă Sretniei, da. Școlea. Da. Я не хотел стать спортсменом в то время. Да. Я хотел стать артистом. Артистом, да? Артистом. А. Да. Да. Потому что я мог чек бег. Ну. А, почему? Нет. Мог что? Lúc đó em có thể làm cái gì? Хорошо, хорошо, бег. Бег, бег, да? Да. А, потому что я пою, я пел хорошо. Пел хорошо. Пел хорошо, да, да. Потому что я пел хорошо, да, да, да. Хорошо. У тебя голос хороший, да? Да, да. Да. Но вы сказали люди мне это нехорошо, это сказали люди. А как сказали, что люди что не сказали? Да, это очень хорошо пел, но это не очень хорошо, это только роста люди для весела. А, пошутили, да? Да, пошутили. Они только пошутили. А, да. Но это мне говорили, что это просто шутка. Что это просто шутка. Да, просто шутка. А, давайте, да, короче, будет, да? Это просто шутка. Но на этом мне говорили, что потом мне говорили, что это шутка, да? Да. Да, да, оказывается, да. Да, и потом, когда я учился в старшей школе, я не хотел быть артистом. Да. Но я хотел быть политиком. Кого? Политиком? Да, политиком. Дипломатом. Дипломатом, да? Да, дипломатом. Да, да. Да. Я уже хотел быть, да. Да. Дипломатом. Да. Да, хорошо. Дипломатом быть, да. Ну хорошо. И что? Я мог участвовать в мировой политике войны. Да? Войны, да? Очень молодой человек, да. Да, хорошо. Чтобы участвовать в мировой политике, да? Да, да, да. Да. А. Но когда я поступил в университет, да. Я хотел стать офисным работник. Как? Кто это? Работник? Офисный. Офисным, да? Офисным, да. Работником, да? Вот, когда ты учился уже в университете, да? Да. Когда я учился в университете, я хочу, тогда я хотел быть просто офисным работником. Работником, да? Работником. Офисным работником, да? Да? Офисным работником, да. Почему? Потому что я понимал, это мир, это очень трудно и очень сурово. Сурово? Ложное и трудно. А, это очень трудная и сложная профессия, да? Да. Я думал, мир. Мир очень трудно и
сложный, потому что я хочу стать работником. Офисным работником это проще всего, да? Да-да, это очень просто. Это очень просто, да? Попроще, да? Да-да. Потому что ты считаешь, что быть дипломатом это сложно, да? Да, сложно. Потому что я избегаюсь, да? Мировых проблем, да? Bởi vì tôi muốn chạy trốn khỏi những cái vấn đề liên quan đến thế giới đó. Да? Правильно, да? Избегать мировых проблем и просто быть работником, да? Это проще всего, да? Tức là gì? Проще, tức là gì? Đơn giản hơn tất cả, да? Это проще всего, да? Да. Как получается? Ты вам сказала, где? Наконец, после я закончил университет. Да. И я работал 2 года в офисной. Да. И я чувствую, да? Да. 2 года работал в офисе, да? Да. Офисе. И мне стало скучно, да? Скучно. Да. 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 Ну да, я, конечно, да. Я решил стать преподавателем. Как это? Ты решил кем стать? Я решил стать преподавателем. Преподавателем, да? Я решил стать преподавателем, да? Так, и ты стал преподавателем? Ну? И поэтому я решил учиться в магистратуре. Магистратуре, да. Да, и в России. В России, да? Да, и я буду закрепить, я буду развивать свои знания. Да. И поэтому я сейчас учусь, да, в магистратуре, да, сейчас, поэтому сейчас я учусь в магистратуре, да, поеду учиться в Россию, да? В Россию, да? И поеду учиться в Россию, да? Поеду учиться в Россию, да? Хорошо, да? Чтобы закрепить свое знание, да? И сколько лет ты будешь там учиться в России? Я готовился к карьере преподавателя. Да. И что ты будешь учить, преподавать? Что ты будешь преподавать? Да. Я это очень одна. Сейчас это только основы, просто международные отношения. Но я, да, не знаю политики или экономии, потому что экономик очень сложный. Да? Экономика сложная, да? Да. А политика попроще? Но политика тоже сложный. Тоже сложный вопрос, да? Но это очень широкий аспект, да? Широкий, мы знаем, здесь широкий
aspect tức là gì? Một cái góc độ, một cái phạm vi nó rất là rộng đấy, phạm trù rất là rộng rãi đấy, đấy, широкий аспект đấy, nó đây, à, ta, хорошо, но мечта, мечта это не Bradadat biến mất gì em quên rồi thầy. Là làm gì em? Sự biến mất đó thầy. Tự biến mất đấy. Sự biến mất tiếng Nga gì thầy? Tự biến mất ý sẽ giải ý sẽ giải ý sẽ giải ý sẽ giải. Dạ. Mista ý sẽ giải đấy. Tôi ở đây nghe ý sẽ giải. À, mi ta nhi sẽ giải đấy. Nhi sẽ giải. Да. А сейчас я в те ещё пою. Когда я счастлив. Счастлив. Да. И я бегаю, когда мне грустно, и я тоже сильный и быстрее бегаю. Ага, да. Да. И вот я еще читаю новости о мире. О мире, да. Мечты это не исчезают. Исчезает, да? А сейчас я все еще надеюсь, да? Что стану кем-нибудь, да? Кем-нибудь, да? Кем-нибудь из детской мечты. Детской мечты. А, em vẫn ước mơ để trở thành một ai đó từ trong cái ước mơ của thời thơ ấu đấy. Đấy. Да, так сказать, да? Я сейчас всё ещё надеюсь, что стану кем-нибудь из детской мечты, да? Либо спортсменом, либо продавцом бензина. Да? А интересно. Да, интересно, да. Ой, это интересно, когда есть мечта. Да? Когда есть мечта, это хорошо. Химаковых мэрит для первой, да? Вот. А, ну, что еще хочешь сказать? А, ему nói thêm gì nữa nào? Я думаю, это очень много. Очень нужно, да? Да, нужно. Очень много, да. Очень много, да? Да, да, да. А, хорошо, хорошо. У тебя есть, еще есть много времени для... осуществление этой мечты, да? У тебя да. Есть много времени для осуществления своей мечты. Своей мечты. Мечты. Em có rất nhiều thời gian để thực hiện cái ước mơ của mình, да? Осуществление, да, thực hiện. Осуществление. Осуществление. Да. А, хорошо. Хорошо, молодец. Это интересно, конечно, интересно. Вот, а если сказать, что, о чем, кем быть, да? О чем ты мечтал в детстве, это трудно сказать. А можно сказать, что я в детстве ни о чем не мечтал. А, ví dụ như mình chẳng hạn thì mình nhớ là thời thơ ấu mình chẳng ước mơ cái gì cả. Đấy. Как жил ни, так и жил, да? Cuộc sống như thế nào mình vẫn cứ sống như thế thôi đấy, mình chẳng ước mơ là trở thành ai cả. Nó вот очень интересно, да? А, mình cũng không có một cái ước mơ là sau này làm cái nghề gì. Đấy. Đó. Cũng rất là kỳ lạ là như vậy đấy. Nó вот так. Это интересно. Вы литером сейчас это очень молодец. Что? Сейчас? Сейчас вы литером. Литером. Лектор это что? Вы это лектор. Лектор. А, лектор. Да. Вы очень молодец. Вы очень молодец. Ну, значит, хороший преподаватель, да? Да, окей, молодец. Ну да, ну просто почему-то, честно говоря, я люблю преподавать, да? Я люблю учить, да? Точнее,
точнее, я люблю делиться. Делиться своим знанием. Tức là gì? Mình thích chia sẻ những kiến thức mà mình có đấy. Я люблю делиться своим знанием, да? Я тоже. Да. Да. А я думаю, но... вы не нужно yes, метод, но вы уже преподаватель. Да. Люди уважают вам. Но уважает вас. Да. Вас. Ну да, конечно, да. А, честно говоря, я стал учителем тоже как-то, ну, случайно. Cái việc mà mình trở thành một thầy giáo dạy ở trong trường phổ thông cũng là một cái việc hoàn toàn là tình cờ đấy. À, đấy. То, что я стал учителем в школе. Это так, это совсем случайно. Случайно. А, cái việc mà mình trở thành một thầy giáo ở trường phổ thông cũng là một cái việc hoàn toàn tình cờ đấy. Я просто мне просто нравился русский язык. Мне просто нравился, да? Русский язык. А, вот. А, mình chỉ đơn giản là mình thích tiếng Nga thôi, đấy. À, так, thích tiếng Nga thôi. Xong sau đó là gì? Xong sau đó là đến khi thi đại học thì là gì? Mình đăng ký nguyện vọng là vào trường đại học ngoại ngữ đấy. Trường đại học ngoại ngữ Thanh Xuân ấy. Đấy. Đó. Mình chỉ ghi là trường đại học ngoại ngữ thôi chứ mình không ghi là trường sư phạm ngoại ngữ đấy. Đó. À, sau đó là gì? Thế người ta tự chuyển mình vào cái trường sư phạm đó đấy. Đó. Đấy. Да, случайно, да. Почему-то они... А я тоже не возражаю, да. Я как-то так сказали, и учиться так я начал учиться, да. Và lúc đó thì mình vào học, да. Đó. Thế và mình cũng chẳng muốn làm thầy giáo, bởi mình có bao giờ mình nghĩ mình làm thầy giáo đâu, да. Đó. Но как бы так судьба определила, да. А dường như là cái số phận nó xác định như vậy, да. Как будто. А, chúng ta có cái từ как будто, да. А, судьба... Судьба là số phận đấy, судьба. Определила. Сама. Судьба сама. Определила. Определила tức là gì? Tự nó xác định đấy, tự nó xác định. Определила. Кем я стану, да? Кем я стану. Tức là gì? Cái số phận nó quyết định là mình sẽ trở thành ai sau này đấy. Я вообще не мечтал ни о чём. À, mình nhớ lại là mình chẳng hoàn toàn không có một cái ý thích là xác định là sau này mình làm cái nghề gì cả đấy, chẳng có ai hướng nghiệp cho mình cái việc đó đấy, mất tật đấy, à mất tật. Так что в детстве я хорошо играл на гитаре. Да? Да, я хорошо играл на гитаре, на флейте, флейте это сау, да? На флейте, на гитаре, на флейте, на мандолине, на мандолине, а, когда мандолин, да? Мандолине. Да. Вот. Ну, знал ноты, biết về nhạc, да? Biết нот nhạc, да? Знал ноты, да? Мог писать песню, да? Песни. Có thể viết được bài hát, да? Вот. Да. Вот это в детстве, да? Вот так. Появились компьютеры. Компьютеры. Khi mà nó xuất hiện là máy tính đấy. Я стал, программистом. Программистом. Да, я mình trở thành là lập trình viên đấy. Так. Писал веб страницы. Веб страницы, да?
À, viết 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 các trang web đấy, viết các trang web một tạp vật. Trở thành là sinh viên là mình viết cái trang web. Do si por isho rabote đấy, do si por isho rabote одна страница, да? Одна страница, да? Которую одна страница. Hiện bây giờ vẫn còn một trang đấy. Которую я написал. Написал для фирмы, да? Для фирмы. Ну вот так. Для фирмы. Так. Mà mình viết cho công ty đấy. Bây giờ trang nó vẫn làm việc đấy, vẫn bán hàng bình thường đấy. Ну вот так вот. Так что тоже кое-чего добивался, tức là gì, cũng có đạt được một cái gì đó đấy. Тоже, тоже кое-чего добивался, добивался, tức là cũng đạt được một điều gì đó đấy. Viết bài hát thì bây giờ cũng có bài hát mà học sinh vẫn hát đấy. Nó rất thật. Интересно. Что имя? Что ты говоришь? Что имя песни? Имя. Песни, да? Yeah. Имя. Да. Что... как называется название? Название песни, да? Да, да. Как называется песня? Песни, да? Так. Это, скорее всего, трудно найти, потому что это песня для школы, да? Это написал песню для школы, да? Школы. Да? Для школы. Где я работал? Я работал, да? Viết bài hát cho một cái trường mà nơi mà mình làm việc đấy. Вот. Так. Эта песня называется. Эта песня называется. Mái trường mến yêu, đấy. Mái trường mến yêu. Chúng ta có thể dịch là gì nào? Называется родная школа, да? Родная школа, да? Ví dụ vậy, да? Mái trường mến yêu, да? Đó. Nếu mà tìm cái bài hát mái trường mến yêu thì có khi là chưa chắc đã tìm được, mặc dù nó có trong internet đấy. Я лом. Да. Писать. Ну, ноты надо учить, да? Ноты. Да. Ну, конечно, вот nhạc lý, да, mình gọi là nhạc lý, да? Lý thuyết nhạc, да? Да. Lý thuyết âm nhạc là теория. Теория, да? Mình viết là теория музыки, да? Теория музыки, да? Музыки. Ну, что я написал? Теория музыки. Так. Теория музыки. Да. Да. Lý thuyết về âm nhạc, да? Да. Chúng ta phải biết lý thuyết về âm nhạc. Я работал в школе очень короткое время, и потом работал в институте. У нас есть один институт, работал там тоже почти год работал там, да? Вот. И потом я стал потом поехал работать переводчиком. Вот так я работал переводчиком. Вот. И благодаря этой работе, nhờ có cái việc đó, да? Так. Sau đó là gì nào? Sau đó là mình làm phiên dịch, да? Thời gian dài. Я работал, работал переводчиком, переводчиком долгое время, mình làm phiên dịch một cái thời gian rất dài đấy, вот, благодаря этой рабочей, да, nhờ có cái công việc đó đấy, я хорошо освоил. Tức là gì? Mình nắm được cái môn tiếng Nga rất tốt đấy. Я хорошо освоил русским языком, да? Русским языком, да? Языком. Вот так вот. Mình nắm được cái bộ môn tiếng Nga rất tốt đấy. Вот так вот. Конечно, это то, что мы еще учились в институте, да? Tất nhiên là mình còn cộng thêm một cái việc gì nữa là học 5 năm ở trong trường đại học về bộ môn tiếng Nga đấy. Đó. 5 năm ở trong trường chỉ học chuyên về một cái bộ môn ngôn ngữ thôi thì lẽ dĩ nhiên là nó sẽ cho mình cái kiến thức rất tốt đấy. Вот так. Так что сейчас считается, что русский язык это как бы второй язык, да? Как второй язык у меня. Вот так вот. Так, конечно, вот это, чтобы хорошо освоить каким-нибудь языком, то, конечно, это требуется
Долгое время. Để nắm được một cái ngôn ngữ nào đó thì nó cũng đòi hỏi một thời gian khá dài, khá dài, và có một cái gì môi trường thực hành ngôn ngữ thật tốt đấy, thì lúc đó chúng ta mới có thể nói được tiếng Nga tốt hoặc là nói cái ngoại ngữ đó tốt. Ví dụ như mình, theo mình thì tính mình khá là bảo thủ đấy. Mình nghĩ rằng là nếu mà muốn nói tiếng Anh tốt thì có khi phải sống ở Anh ít ra phải 1 năm 2 năm đấy, hoặc là ở Mỹ đấy 1 năm 2 năm trong cái môi trường ngôn ngữ đó tắc đấy. Vrasi я не жил в России. Я не жил в России. Я жил в одной из республик, да? Ты сам в чем не гнёк он хуа, да? Не хуа фай, не гнёк, да? Я не жил в России, да? Я учился в России только 3 месяца. Mình học ở nước Nga chỉ có được 3 tháng thôi đấy. Học nâng cao sau đại học thì vẫn có được 3 tháng thôi. Tức là thực hành ngôn ngữ sau đại học được 3 tháng đấy. Đó. Đúng rồi. Đấy. Đấy. Stop plan nhỉ, vừa plan nhỉ. Vừa plan nhỉ, tức là trong kế hoạch đấy. Но я думаю, может быть, я никогда не был преподавателем. Да. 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 Может быть. Да. Это просто желание. Да. Ну, конечно, стать преподавателем тоже интересно, когда учится много людей, да, и когда у тебя хорошие знания, да, работать преподавателем интересно, когда у тебя есть хорошие знания. Đấy, có nghĩa là gì nào? Là giáo viên giảng dạy thú vị, công việc thú vị khi mà em có kiến thức tốt đấy. Когда у тебя есть хорошие знания, когда есть о чем рассказывать, да, ученикам. Khi mà em có những cái gì để em kể cho học sinh nghe thì đó mới là thú vị đấy. Вот. Nếu mà dạy dạy ngôn ngữ mà lại không biết hết, mà khi học sinh nó hỏi cái gì đó mà mình không biết thì thực sự là không thích tí nào đấy. Đấy. Вот. Вот, например, я учу русский язык, да, и мне нравится, да? Да. Mình dạy môn tiếng Nga và mình gì? Mình rất thích cái môn tiếng Nga này đấy. Đó. Thế và ну, я знаю много чего, да? Và mình biết nhiều. Cho nên gì các bạn hỏi, nhiều khi các bạn hỏi khá là máy móc đấy. Thế nhưng mà mình vẫn có thể trả lời được các bạn đấy. Đó. Ну, вот это значит, что интересно, да? Вот так вот. И ученикам тоже интересно. Và học sinh cũng cảm thấy thú vị khi mà học đấy. Đó. Ну, вот так вот, да? Правильно, да? Думаю, да, понимаем, да? Ну, вот. Я выбрал международные, потому что это очень широкий. И Да. когда студенты спросили меня, Да. мне не нужно говорить конкретный. И мы вместе обсудим. Да. Я понял, да. Ну, честно говоря, политика она такая, что можно и так говорить, можно по-другому. Thực chất thì cái môn chính trị thì có thể nói thế này cũng được, nói thế khác cũng được đấy. ну, это скользкое, да? Политика очень очень скользкая. А người Nga hay nói gì? Скользкая. Скользкая, да? Скользкая là gì? Rất là nó rất là trơn đấy. Политика là rất là gì? Nó rất là lươn lẹo. Скользкая là gì? Nó rất là lươn lẹo đấy. Đó. Cho nên là gì? No. Да. Одно считает в России хорошо, а в Америке не хорошо. Cũng là một vấn đề, nhưng người ta coi ở nước Nga thì lại là tốt, nhưng mà ở Mỹ thì người ta lại coi là không tốt đấy. Đấy. Да. Вот, видишь? Đấy. Так что
Так что политика это грязь. Это надо, политика это грязь. Политика это грязь. Грязь, да? Чинчи ла бантил, да? Политика это Понятно. грязь, да? Ну, так вот. Так что я думаю, что те, которые занимаются политикой, это очень такие очень убежденные люди. Những người mà họ làm chính trị là những người mà họ có một cái niềm tin rất là sắt đá đấy, убежденные люди đấy, да, đấy, убежден, chúng ta có từ убежденные люди, đấy, là những người có niềm tin đấy, убежденные люди, đấy, nó tạc vậy. Chắc là dừng sớm này tại vì trên phường gọi em. Em nói sao? À, điện thoại à? Dạ trên phường gọi em đi chích đó. Dừng À, sớm. tạc hết đấy. Em cần nói chuyện à? Dạ bây giờ em đi lên đi chuẩn bị đi lên phường đi để chích À, đó. à tức là em muốn nghỉ sớm một chút đấy. Dạ bây giờ họ mới gọi em luôn. À, хорошо. Thế thì chúng ta sẽ tạm dừng bài tại đây nhé. Đấy, lát nè. À, spicy bơ tách đây. Chúc em đi vui vẻ nhé. Em đi lên đi tiêm vui vẻ. Tiêm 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 vaccine vui vẻ. Đây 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 đây. Anh nói хорошо, ладно, давай тогда. Всего доброго, да? Давай. Пока. Ok,